А вы что думали? Нашу любимую традиционную пайку еще никто не отменял. Но иногда можно разнообразить работу и использовать вот такое популярное, но очень дорогое устройство. Все мастера наверняка знают, что это такое, но на всякий случай расскажу. На видео мастер использует индукционный нагреватель. Принцип действия основан на возникновении электротоков внутри проводников, появляющихся под воздействием магнитных полей. Только представьте, поле обладает способностью на высоких частотах изменять направление электромагнитных волн. Если в это поле поместить какой-нибудь металлический предмет, он начнет нагреваться без непосредственного контакта с индуктором под воздействием созданных вихревых токов, что и видим на видео. Еще больше пользы в нашем телеграм-канале. Переходите по ссылке в шапке профиля. Надеюсь, вы же до этого момента дослушали, да?